Доброе утро, день, вечер, ночь. Мы начинаем очередное прохождение. Так, компания Вихрь. I am Tyrion, heir of Anarion. Мы это все слышали уже, дорогой. Madam Captain Silostra Delpha. За этих товарищей мы уже прошли. Остается только Келостр Плавник. Ну, она говорит, что она Цайлостра, значит Цилостра. Ну, раз хочется быть Келостром. Ладно. Высокая, очень высокая, очень высокая, ничего не меняем. Она у нас тут опирается на, ну, типа вас подталкивает пользоваться сиренами и мрачными призраками. Чем мы и будем пользоваться. Так, эффекты лорда. Сопротивление физического урон плюс 5. И доступ к магическим атакам. Ладно, ладно. They say Wolfheart's ship, the Vengeance, is sunk. 60 cannons and 200 souls lost to the deep. They say it was a fell storm that took her, or some say it was pirates from the Maelstrom. They say she was lost here. In the realm of Luther Harkon. And to trespass in these waters is to invite death on board. But then, they know nothing. You waste our time. Wait! This is the map you are looking for, crafted by Captain Jacob Wolfheart himself. I beg your patience, for its secrets are easily missed. Mathlanka, Semga. Witness Wolfheart's obsession, a life spent chasing tavern stories and myths. Sightings, eyewitness accounts, 100 shipwrecks named and dated. Like you, Wolfheart knew it was no storm or jagged rocks that caused their demise. It was the Tide Maker, the ancient merworm. The elves named it Aminar. Wolfheart's ship, where is it? Ah, yes, its final resting place. It was here he fought the beast, a fight to the death. All but one of his crew were lost. It was he who marked the map with this cross. The Vengeance lies here. And if the story runs true, a weapon lies with her. A weapon to kill the unkillable. To challenge the beast is to challenge the sea itself. Cursing all that sail with its retribution. Wolfheart sought infamy for killing the beast, but the question remains, why would your kind seek it? Why all these storms?
go. Yes, hunt beasts. Aye. No matter. Stand for me. My lady, we have the. Ну, меняется обращение и лорд сидячий на троне, сидящий. Ведьма. Chance to perform for the Phoenix King stolen, but I will have my audience. My star is in the ascendant, and the world shall hear me sing again. With every tide, my power grows, but even I must begin in humble surroundings. Men from the old world make their colonies in the south. They shall become willing patrons of the arts. My beloved drowned, loyal stagehands and understudies will need fresh material. For that, we head to the heart of the jungle, away from Stromfels, and into the realms of the cold-blooded ones. A difficult audience. To the north and stronger tides, the new world offers opportunities for a budding starlet such as myself. There is treasure, spoils, and an ignorant yet keen audience. If I cannot sing for the elves of Ulfwar, then I shall dazzle their dark kin instead. Не, ее городишко надо захватить, там плюшка какая-то уникальная. I shall perform for the dreadlords, for alliances, no matter how fleeting, can be made. But if they do not applaud, I'll simply. Ну, вообще, товарищ Целостра специфически имеет положение начала. This is all just a taster. A pre-show treat to the real performance. Тут особо выбора нет. For I will dominate the beast. Надо идти на юг. The Merworm will be my prop to see Да-да-да, иди ты, ну. Then I will sing to the elves and see King Finnebar drown. Мага они ввели. Так, давай, иди на. Poor souls are in need of my talent and guidance. Let me give it to them. Ну, пойдем к стегам, к этим, ладно. Да-да-да. Увы, кто-то нашел остов отмщения раньше нас, адмирал. Рядом кто? С местом червяк, крушения кто? Видели. Ну, уж знаком, мы друзья. Так, у нее что у нее есть? Она бретонская певица в прошлом. Ей доступно чё? Сразу бессмертный чувак. Да-да-да. Сама она у нас. Маг. Она вызывает бретонских рыцарей. Гниющий левиафан. То есть у Лютера террордейст. Некрофекс или некрофлекс, как он там, некрофексы, короче. Прерогатива Ноктева. У нее гнющий левиафан. Только Аронес у нас катается на обычном крабстале. Ну ладно. Вот это хорошая штука. Нормальная. Так, и здесь у нас что? В основном магия немножко для... Ну да, ее вас толкают, чтобы вы пользовались. О, раздушенные трупы, забавно. Они и так дешевые, ну ладно. Селены мрачные призраки, ну... Будем уже ими пользоваться. Если крабстеры были за Аронессу, Стражей Глубин мы за Лютера и Ноктил пользовались, то тут больше будет... Да. Ну, естественно, гниющие левиафаны.
The tides rise. I need an audience. Rule the waves. Oh. Awaits! Witness my greatness! Ну, там и арти. Тем более ветка, где Селена призраки, она идет к гниющим левиафанам. То есть вообще хорошо. На всякий случай назад. Ну, в общем, жирные сейчас всю работу сделают. Ну вот и все. Ну а чё, они пока не могут набрать более серьезные отряды, жирные вообще зарешать могут. Ну, в общем, так и выходит, что там пару-тройку катану, пару-тройку некрофексов. Ну ты орёшь, блин, вообще. Ну да. Три арты, допустим, три левиафана, три некрофекса. Вместе с вашим лордом это уже 10 плюс 2-3 героя, то есть 12-13 выходит, да? Ну да, 2 героя, допустим, 3 там, да? А все остальное там по 3, по 4 мрачных призраков селен. Ну как вариант. То есть, ну, Да, я понял. Madame Sylostra, dear fan. Да, кстати, что дают? Ага, дисциплина 10. Исполни потерь, порядок. Ну, не так уж и плохо. И нас интересуют вот эти две ветки. В общем, это наша основная армия, это и будет из них. Хотя, всегда может пригодиться. Это я точно юзать не буду, как таковое. Также, что нас волнует? Помимо артиллерии, нас волнует... Ну, это понятно. Это, конечно, заманчиво, но это следующий момент. Так, нам важно вот это еще получить. То есть она вызывает с третьего уровня 2 раза рыцарей. И 2 раза может вызывать этих. То есть очень хорошо. Ой. Ну да ладно. Ну, наверное, выпендриваться мы не будем. И потихонечку. Ой, зачем я это сделал? Ну ладно. Эти не одолеют, эти нападать на них не будут.
Хотя мы бы тебя завалили, конечно. Оу, е. Что, френд? Да, видно, я там ящерки полютовали. Оккупация. Это где нам что предлагают? А, ну здесь. Ну ладно. Вот, теперь можно два раза вызывать, да? Ну, товарищ у нас боец. Было бы, конечно, шикарно заключить с ним мир. Почему? Для того, чтобы накопить силы и сходу атаковать вот этих вот товарищей. Потому что на удержание работать не имеет смысла. То есть я буду держать эти две провинции. Разобью тут восстание, которое будет. И... С накопленными силами уже эту сюда нагло попросим. Может быть, не факт, конечно. Join me. Какое-то время, наверное, потоптаться мне здесь придется, но какая? Выжить. Так, скорость исполнения, ну это не важно. Так. Лорд Хальнорд. Мадам, вот. Уже что-то изобразить в бою мы сможем таким образом. Сирен of the Storm. Так, плюс 8. Мне нужно 2, ага. Но мне в любом случае надо что-то придумать будет, конечно, с ящерицами. Будет важен. Что же следующая фракция? Дежни. Ага, буду здесь восстание. Окей. Окей, раз здесь восстание будет, значит поближе. Чтобы это восстание пресечь. Угу. А чё, меня игра обманула? Показала, что здесь восстание. А оно не здесь, да? Ладно. Ну что, если меня обманули? Показал мне на то. Так. Плюс 20. Не-не-не, мы сейчас все сделаем. Ничего страшного.
Да, но это здесь, наверное. К сожалению, по-другому я не вижу, как играть пока. Не, ну можно было попробовать, конечно, с темными эльфами, там сразу крупное поселение захватить. Давайте в контроле. Ну, о. Давай-ка мы, знаешь, кого? Ну ладно, давай пушкарь. To go. The wind come, more praise, ну это я знал, это я знал. Так. I need an audience. Mirror, mirror. Так, у них вроде фуфловые отряды. Оу, даже заморачиваться не буду, раз показывает. Да. Ну, по неуспешно действия героя. Да не вопрос. Иди туда. Да, вот единственное, что надо вот отремонтировать будет. Да, и рывок кракен нам нужен. Так, это тебе не понадобится. Это понадобится вот ему. Вот, Скавин объявили войну ящерично. А не нападение, а нахрена? Your man gods and dubious master. Нахрен они мне нужны. Скорее с этими надо подписать. Но они не хотят. Плохо, надо убирать его. Так, пока они не нарастили еще ничего. Это мы, наверное, потеряем. Что у них здесь-то? О, святилище. Прикольно. Так, что у нас здесь? А, это задница полная. Слушай, покажи-ка мне, что там происходит. Ага, сидят, блин. Сидят. Ладно. Siren of the storms. А, давай. Мой господин, дипломатия служит для поддержания отношений с другими державами. Прежде чем заключать соглашение, тщательно все обдумайте. Не хочешь, не надо. The Empire. Я вот не могу понять, а это мне вообще нужно? Ну пока оставим.
Зачем мне нужно вот это вот? Чтобы можно было нанимать прометейцев, призраков и сирен. И пушечки мне нужны, мортиры. Какое-то время, конечно, придется вот так посидеть. Ясно, там восстание будет. I need an audience. Sing the songs of death. Было бы, конечно, шикарно, если бы здесь вокруг что-то появилось интересное. Мадам Сайлостра, дир фан. I have arrived. Prepare the stage. Да, вот такое вот скучное начало у меня. Так. Бам. Ну ладно, ладно, разрушай, да. Seen this one in my mirror. Так. На 4. Здесь еще не скоро. Так, что мы можем? Пока мы чуть можем. Хотя очень хотелось бы что-то мочь. Но пока нет. Пока нет. You will listen. Ага, я могу вызвать кого-то из этих. Fleet captain reporting. Underway soon. Очень интересно. Давай-ка ты сюда пойдешь. Ничего, пока здесь посидим. Дальше видно будет. Fleet captain reporting. Ага. Да, придется мне здесь посидеть еще там десяточек другой ходов. Ну это было неизбежно. Ну а что, куда мне деваться-то? Slaughter the sheep. Собственно, без артиллерии я ничего не нужна. Арка. Ух ты. Health potential. Капитан.
штук и пятень. Ну, в общем, консервативно играю, так же как за Аронессу. Но только положение несколько похуже. А я, может быть, чуть-чуть основную армию качну. Так, что я хотел? Я хотел вот этих товарищей. Или нет? Или все же мне... Давай для начала вот это вот. Собственно, если вы видите эту серию, значит, у меня, как говорится, нет так нет. Так, чтобы он не больше не пушечное мясо. Ну ладно. Даже так. Нужен 18 и 9, ладно. Undead. Wave treading. Pistols ready. Await the next wind. А что? А что поделаешь? А ничего не поделаешь. The storm calls. Ух ты. У них здесь печалька, да. Ладно. Ну шо, они уже так более-менее все пересрались между собой. Так уж нормально. Провально, конечно, провально я этим не занимался. Иди нахрен отсюда. Бабосов не хватает, ладно. The sea has only one overlord. The rest of you, as my power ascends. Take what's there. A timely arrival. My warhounds haven't eaten in days. Impossible. You got what a Yokus wants. Вообще не хочет, ну, ругаться хочется. Ладно. Foolish request. As ordered. Dreadlord, await. Speak or die. Yes. Никак. Be quick about it. Denied. Да, бабусов не хватает. Так, ты что хотел? Я угораю, иди отсюда. Сейчас я тебе еще платить буду, ага.
Just so. Blow it sky high. Avast. Be calmed for now. Underway soon. Пошел, конечно. Good understudy. Я тебя понял. Stromfels favors this one. Oh yeah. Applaud. Давай-ка по-бырому туда сгоняем. I need an audience. Да ладно. Я с тебя чумею. Ясно, ясно, ясно. Валет тут нахрен. Уже нет, я понял. Так. Ну, программа минимум у нас. Вот такая вот. Ну сразу эта морская битва она не пропадет, поэтому мы сейчас про поселение вернемся для начала. Так, бухточку мы построили. О, ё-моё! Да они там охренели вообще. Madame Silostra Dielfan. Siren. Нет, для начала вот так. Так. Наймем-ка этих. Может даже что-нибудь изобразим. Burn the... What do you want? Who calls? The time for talk is over. Не сговорчивый, yes. Так, чтобы нам предпринять к Латерну, у нас одна из самых бурно растущих провинций. Поселений, так. Поэтому сюда давай. Ой, как хорошо, их еще и траванули. Мне главное захватить в будущем всю эту помойку. Так. О, мой друг.
Да. Без арты. Ой, не орите так. Ух. Без арты, без мощных стрелков. Попробуем сейчас с этими толстяками что-то сделать. Ну, смысл про. Есть толстые упыри. Моя задача как-то развалить их строй. Ладно. Потому что мне этот опыт и эти бабки нужны. Я бы даже сказал, очень нужны. Что ты делаешь, животное? Вот. Нет, это, ребята, будет резерв. Резерв. Так, сыграем. Плохо. Так. Ну давай, призраки, полетели вперед. Ну, в общем, задача-то простая. Главное, чтобы толстые дошли. Ну, в принципе, можно и просто стражи глубин захерачить. Они тоже мешают очень сильно. Ой, хорошо как. Давай. Убьешь стрелков, заденешь стражи, будешь молодец. О, молодец вообще. Отлично. Так, давай туда. Давай, опыт зарабатывай мне. Бам, бомбочки, конечно, это херня полная. Ну ладно. Давай-ка туда плюхнись. Не стоять. Зомби.
Все? Давай, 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 вали, вали, вали его, вали, вали, вали. Отлично. Ну эти бабки нам очень к Келостру. Да, ну что там делать? Блин, вообще дерьмо какое-то дали. Я думаю, бабок дадут, а дали двустволку. Ой, дебилы. Издеваются так. Ну давай тебе. Тебе сам Бог велел. В кавычках. Так, а что у нас есть? Вот. Мрачные призраки. А Селена где? Я чуть не понял. А, то есть отдельно. Что-то мне это не нравится. Хотя можно использовать тогда террор гейстов. Трупы. Ну, хрен знает. Учитывая, что она не боец, опять же все уйдет в магию. Ладно, сейчас разберемся. Потому что арту в любом случае качать будем. Так, надо следить, что происходит у людоящеров рядом. У меня есть для этого агент. Даже не один, а два. Так, надо посмотреть. Провально. Конечно, провально они не соглашаются. Ромфелс favors this one. Оу, oh, е. Yeah. Придурок траванулся, ёпарасеты. Шотака! Паладин оф Бретония. Ясно. Мадам, капитан. Мадам, ой-о. Нужно. Эти, по-моему, все уберем. Siren of the Storm. Падло. Вот падло. Ранили мы его паладин, короче. Ну, ладно. Заказную убийство. Ну ты тварь какая, а. Ничего. Сейчас мы арту соберем. Худо-бедно армейку какую-нибудь. Сейчас дадим просраться этому Дексу Атлю. И как тебя там, падаль? Нам главное это поселение захватить, дальше мы уже развернемся. Оу-е. Баб, давай, конечно. Что, наши раненые скотина.
Так, ну пока дальше нам мы не обязательно качать. Там главное арту получить. You're overruled. Master. Ну, пока складывается все нестабильно, консервативно, но жить можно. Вот, да. Я согласен. Слушай, может, Аранесса здесь захватила? Давай глянем. Это печально, ребята. Ну-ка. Надо было это читать. Нет. Cruel dreadlord. Ну да, весь первичный геймплей у меня складывается вокруг, конечно, жажды по Гексуатлю. Типа того. Ну мало ли. Сколько осталось? 8 было 8, да. Ну давай сюда сгоняем. Ясно. Чё, где поблизости? Ладно, от греха подальше мы наймем. 4 нам достаточно будет. И то это много. Можно 3. Ну шо? Крыса припер. Как интересно. Мадам Сайлостра, дирфан. Warlock of Scave and Blight. An audience. Yes. Move, my drowned. Чуть не будет, там никого нет, что ли? Ай ты падаль, захватит же, придется им войну объявлять. Ну правда они, ну давай на всякий поближе. Как было раньше это делать, ё-моё. Ладно. Ну что, это своеобразный час X, надо что-то делать, надо захватывать.
Так, сколько? Чё там? Так, 6. Мы должны показать себе. Вот, все, показали. Тель назад. Ладно, мы уже изобразим что-нибудь в следующей серии. Может быть, даже нападем. Ладно, всем спасибо, пока. Увидимся в следующей серии.